Всем привет! Я точно уверена, что не все знают такой лайфхак, чтобы вот из такого стекла в камине сделать вот такое. Нам надо всего-навсего губка старая и зола, салфетка. Берем золу, которую мы еще не выбросили, и начинаем наносить. Видали, что творится? Сразу все очищается. Вот, нанесла, переворачиваем губку и собираем излишки. Я пошла сбегала сейчас, сполоснула губку и еще раз. И потом просто полотенчиком, салфеткой вытираем. Все чистенько. Нормалды. А еще зола помогает, знаете, с чем? Чистить после шашлыков мангал. Вообще улет бомба. Ну и вот такая вот красота у нас получилась. На! Можно теперь почистить все это дело от пепла и заново загружать. Лайк.